Вы смотрите новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов поручил секретарю Совета нацбезопасности и обороны Андрея Парубию совместно с рядом ведом срочно изучить вопрос о ведении военного положения в Донецкой и Луганской областях, где проводится антитеррористическая операция. Соответствующее распоряжение опубликовано на сайте главы государства. Если эксперты придут к выводу, что такая необходимость есть, Александр Турчинов ждет предложения по введению военного положения в обозначенных местностях Украины. Сегодня ночью в Луганске вновь стреляли. В бой с террористами вступил милицейский полк патрульно-постовой службы Нацгвардии. Боевики напали на украинских военных еще вчера. Столкновение длилось 10 часов. Активными огневыми ударами боевики уничтожили автопарк и помещение военной части. Трое бойцов Нацгвардии получили ранения. Среди нападавших около 20 раненых, шестеро убиты. Сейчас личный состав воинской части передислоцируется в безопасное место. Сила АТО полностью очистили север Донецкой области от террористов. Военные начали перекрывать границу на севере и востоке Луганской области. Уничтожены опорные пункты и лагеря боевиков в этом регионе. Захваченных главный укрепрайон в населенном пункте Семеновка. Установлен контроль над городом Красный Лиман. По оперативным данным группы информационное сопротивление в ходе антитеррористической операции на Донбассе уничтожено около трех сотен террористов. Еще полтысячи боевиков ранены. Потери со стороны сил АТО – двое погибших, 45 ранены. Эксперты отмечают высокий уровень взаимодействия между подразделениями силовых структур, задействованных в операции. Замещение проукраинской элиты пророссийскими силами и экономический разгром страны. Именно такую цель преследует Кремль в последние месяцы, утверждают политологи. Эксперты обсудили, что необходимо сделать для разрешения конфликта между Украиной и Россией. На встрече были и наши корреспонденты. Бывшие депутаты из партии регионов могут уже в ближайшее время сформировать новую политическую силу. Причем спонсироваться она будет Кремлем. Об этом заявил секретарь комитета Верховной Рады по вопросам национальной безопасности и обороны Сергей Каплин. По его мнению, кроме регионалов, в ее ряды также вступят и некоторые члены Компартии Украины. Протягом наступных кількох тижнів будет сформовано депутатскую группу, в течение следующих нескольких недель будет сформирована депутатская группа, которая будет курировать непосредственно главный политтехнолог Путина Сурков, которая будет называться что-то вроде «За мир и развитие» или «Реформы», и которая будет создана из числа народных депутатов Украины, экс-членов партии регионов Украины. В такой ситуации переизбрание Верховной Рады жизненно необходимый шаг для Украины, уверены эксперты. Кроме того, советуют новому президенту как можно скорее решить вопрос на востоке. С этим согласно большинство спикеров. Мы должны начать обсуждение на уровне СНБО, затем президента и Верховной Рады о введении военного положения на территории Донецкой и Луганской областей. Необходимо продумать и четкую стратегию отношений с Россией. Эксперты уверены, в настоящее время стоит избегать и неформальных дискурсов. Именно таким способом последние годы Россия и навязывала свое видение дальнейших действий Украины. Необходимо уйти от чисто двухстороннего диалога Украина-Россия, поскольку очень большой, большой массив проблем накопился острых, которые в двухсторонних не удастся, и имеет имеет необходимость, необходимо общаться именно в таком формате четырехстороннем, как было в Женеве. Среди не менее важных вопросов и закрытие границы с Российской Федерацией. Это поможет уменьшить влияние Кремля на Украину. Аналитики уверены, постоянная дестабилизация ситуации в стране ставит под вопрос осуществление реформ и привлечения инвестиций. А ведь на данный момент поддержка Украины со стороны ведущих мировых финансовых институтов как никогда велика. Екатерина Доброгорская, Владлен 0 БТБ. Президент США Барак Обама готов остановить доверие в отношениях с Владимиром Путиным. Однако сперва Россия должна отвести свои войска от границы Украины и повлиять на сепаратистов, окопавшихся на Донбассе. Такое заявление глава Белого дома сделал в Варшаве после переговоров с польским руководством. Барак Обама признал, что Россия заинтересована в безопасности своих границ. Но при этом она должна уважать международное право и в первую очередь территориальную целостность своих соседей. Если же Москва будет и дальше дестабилизировать ситуацию, в Украине ее ждут новые санкции. Теперь Владимир Путин должен сделать выбор. Он может принять решение отвести свои войска от границы. Он также может повлиять на эти сепаратистские элементы, чтобы они отступили. Он может встретиться с новоизбранным президентом Украины и признать, что это были законные выборы. Так он поможет облегчить начало диалога на Украино-российской границе и успокоить ситуацию, поощрив людей к участию в легитимном политическом процессе. НАТО и Пентагон помогут украинской армии. Об этом заявил в Брюсселе генеральный секретарь Альянса Андерс Фограсмусен после встречи министров иностранных дел 28 стран, членов НАТО. На ней обсуждались действия союзников вследствие аннексии Крыма России. Министры обороны договорились укреплять коллективную оборону, в том числе при помощи дополнительных воздушных и морских патрулей, а также проводить учения от Балтийского до Черного и Средиземного морей. Тем временем американские сенаторы говорят, готовят закон о выделении Украине военной помощи на 100 миллионов долларов. НАТО... НАТО надеется на сотрудничество с новым президентом Украины и стремится поддерживать реформы в сфере безопасности и обороны Украины. В ближайшие недели мы доработаем комплексный пакет долгосрочных мер, чтобы сделать реформы в Украине более эффективными, а ее вооруженные силы более сильными. Я должен сказать, я должен сказать, что мы получили сегодня самое главное – это общую поддержку от Альянса. Я уже говорил, что 21 министр выступил, и все нас поддержали. Это для нас очень важно. один министр выступил, и все нас поддержали. Это для нас очень важно. Производственные мощности полиграф-комбината «Украина» позволят начать изготовление биометрических паспортов в соответствии с графиком, то есть с 1 января 2015 года. Об этом заявил глава Национального банка Украины Степан Кубев. Напомню, ранее Кабмин именно за Нацбанком закрепил функцию изготовления документов, удостоверяющих личность, передав его управление Госцентр персонализации документов. По словам Степана Кубева, выпуск паспортов в условиях завершенного цикла на госпредприятиях, которые входят в сферу управления, НБУ позволит минимизировать их конечную стоимость для потребителя, а также гарантировать высокую степень защиты и сохранения всех персональных данных. Верховная Рада запретила отбирать жилье за валютные кредиты. Соответствующий закон о моратории на конфискацию залогового имущества граждан, имеющих кредиты в инвалюте, приняли накануне. Моратория будет действовать на квартиры меньше 140 квадратных метров и дома меньше 250. Он не касается имущества прокуроров, судей, госслужащих первого, второго и третьего рангов, а также депутатов. Запрет будет действовать до тех пор, пока не вступит в силу законопроект о переводе финансовых обязательств из валюты в грехи. Документ разрабатывает рабочая группа вместе с Нацбанком, НАБУ, экспертами. Законопроект может появиться в сессионном зале уже завтра. Более 100 тысяч посещений, около полусотни заявок на участие в аукционах. Таковы итоги первого месяца работы системы электронных торгов арестованным имуществом. Сейчас в базу внесены почти четыре с половиной сотни лотов. Это дома, квартира, машина, бытовая техника, мобильные телефоны, одежда и прочее. Самый дорогой лот – пятикомнатная квартира в Киеве стоимостью почти 9 миллионов гривен. А самый дешевый – мобильный телефон за 5 гривен. Первый онлайн аук Аукцион арестованным имуществом состоится 1 июля. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами и до встречи. Досрочные парламентские выборы. Получат ли украинцы возможность делегировать во власть своих избранников? Эту тему обсудят международные и отечественные политики. Перспективы газовых переговоров Украины и России. Чего ждать украинской стороне? Попробуют спрогнозировать эксперты газового рынка. Опять новые тарифы на ЖКХ. Участники пресс-конференции затронут вопросы формирования новых тарифов в роли задачи государства в ценовой политике. В Брюсселе начинается двухдневный саммит лидеров стран Большой Семерки. Ситуация в Украине и отношения с Россией станут основными темами переговоров. Президент США Барак Обама продолжает европейское турне. В Варшаве он выступит на торжествах по случаю 25-й -го годовщины первых демократических парламентских выборов, прошедших в Польше в 1989 году. В Нью-Йорке пройдут торги аукционного дома «Сотбис». С молотка уйдут рукописи одного из основателей участников группы «Битлз» Джона Леннона.